Девочки, я знаю, что у большинства из вас мужчина храпит, и вы обычно не высыпаетесь из-за того, что он это делает. Поэтому я придумала специально для вас лайфхак. Как-нибудь вечером к нему подойдите, пристально вот так вот в глаза посмотрите и скажите: я все знаю. И все, и спокойно спать ложитесь. В эту ночь вы точно выспитесь. Он, скорее всего, спать не будет. Утром, возможно, еще и подарок получите. Потому что, ой, однозначно что-то есть, что вы не знаете и чего он боится.